ребята, помогайте, что за стук? Первых заметил. Разболтался. Рулевая, это плохо включается передача. А теперь слушаем стук. Первое. Приехали. Ощущение, что руля сейчас вырвет просто с рейки, со всего. Так, я сейчас тут развернусь, поедем обратно. Передачи плохо включаются.
удовольствие, а получается, что полная херня. Слева так бьет, что руль выбивает с рук. Ладно, тут какой-то придурок включил дальний и не выключает. Я буду ехать в гараж. Кому не сложно, помогите. Может кто-то стыкался с подобной проблемой. Рейку поменял на кет. Что еще может быть? Кстати, вот эти все замены, масло поменял в коробке. Потекло, когда менял стойку, вытянул шаровую. Все набывается горьким опытом. Не шаровую вытянул, а ну, вы поняли, шруца из коробки. Мастер, чтобы сказать, что давай дольем масло, вставим назад, сказал, что купи масло, поменяем сальники и будешь ездить. Так было и сделано. Денег укроплено немало. У нас такие мастера. Все, спасибо. Помогайте.